Александр Валерьевич, матч завершен с неутешительным для нас, конечно, счетом. Как прокомментируете эту игру? Ну, к чему мы готовились, на что настраивали ребят, то оно и получилось в ходе игры. Все, как играет Арсенал, мы как бы изучили. Вот. Ничего, мое мнение, особо мы им не дали создать, кроме тех моментов, которые они забили гол. 2 стандарта, пенальти и штрафной. Ну и выход 1-0, это уже пошли отыгрываться, привело к голу. По игре, я считаю, мы не уступили, но по счету, а это главное, результат матча, мы уступили. Но будем двигаться дальше, потому что есть хорошие моменты, к чему надо стремиться. Непонятно мне, наш первый тайм непонятен, потому что, как будто испугались чего, кого мы боимся. Мы дома не должны никого бояться, играть в свой футбол. Перевернули эту страницу, первый круг закончен, движемся во второй. Я думаю, что все у нас получится. Дай бог, чтобы это поражение было, скажем так, последним. Болельщики не сильно оценили действия судьи на поле. Что вы скажете по этому поводу? Давайте, это как-то говорится, это удел слабых. Как он умеет, так он судит. Единственное, что, могли избежать этих моментов с тем же. Надо смотреть моменты. Мне показалось, в Бровке было нарушение на Мониче, когда нам забивали 3-й гол. Здесь тоже, то они судят, что это не рука, здесь свистнул руку. На то они и судят, чтобы судить. Что нам остается? Работать, не доводить до этого.